Всем привет! Сегодня к нам принесли на ремонт перфоратора DEWALT, модель D25124K. Клиент утверждает, что он работает через раз. Ним встряхнет немножко, начинает работать, снова пропадает. Модель это с быстросъемным патроном, производство Чехии. Сейчас разберем, покажем, расскажем, что с ним и как.
Так, итак, поменяли кнопку, поменяли щетки на нем. Вот и весь ремонт.